Итальянская пословица, друзья мои. Стены только лишь у нас в голове. Стоит задуматься. Монгольская пословица. Кто держит меч, тот должен быть готов держать и щит. Китайская пословица. Не старайся рассказывать болотной лягушке об океане. Арабская пословица. Никогда не смейся над человеком, который делает первый шаг. Он хотя бы идет вперед. О многом говорят эти пословицы, правда? Берегите себя, друзья мои.